Ричард держал на руках свою 8-летнюю дочь, бережно обмывая ее тело. «Ты ушла слишком рано. Как мне жить без тебя? Ответь мне, дорогая», — вскрикнул отец, но наступила полная тишина. Но как только Ричард вылил воду на ее волосы, он заметил нечто шокирующее, что заставило его замереть. Это было так страшно, что он едва не упал на землю. Была полночь, и единственным источником света в спальне Ричарда была тусклая прикроватная лампа. В комнате слегка пахло зеленым чаем, который супруги пили перед сном. Ричарду часто было трудно заснуть после чая, но как заботливый муж он должен был угодить своей беременной жене Элис, когда она предлагала им выпить вместе. Выпив по чашке чая, они оба забрались на кровать. И Элис почти сразу уснула, а Ричард метался по кровати, пытаясь заснуть. Примерно через 3 часа он, наконец, почувствовал сонливость. Но через несколько минут после того, как он окончательно погрузился в сон, ему вдруг стали слышаться хныкающие звуки. Сначала он подумал, что они ему привиделись, но когда Элис взяла его за руку, он понял, что она снова плачет, поэтому повернулся к ней лицом. «Тебе опять приснился страшный сон?» – прошептал Ричард. «Да, я умру. Я не смогу вырастить нашу дочь. Я видела это во сне», – заплакала Элис. «Это всего лишь сон. Этого никогда не случится. Я не позволю, чтобы с тобой случилось что-то плохое», – заверил Ричард. «Тогда почему мне каждую ночь снится этот сон? Он кажется таким реальным». Элис зарыдала еще сильнее. Тогда она взяла Ричарда за руку и попросила пообещать ей, что он будет защищать их еще нерожденную дочь любой ценой. Но Ричард сказал ей, чтобы она перестала говорить глупости. «Я обещаю тебе, что мы вместе позаботимся о ней», — сказал он и обхватил ее руками. Через несколько минут он услышал, как она тихонько засопела, и на его губах заиграла улыбка. Ричард чувствовал себя таким счастливым, ведь он был женат на женщине своей мечты. Пара прошла через многое, но их любовь стала только крепче. Они поженились в возрасте 20 лет, и им пришлось ждать 10 лет, прежде чем Элис забеременела. Беременность протекала без осложнений, и когда до срока осталось около 3 месяцев, пара начала делать необходимые приготовления. Они жили в небольшой деревне, где все друг друга знали и всегда были готовы помочь, поэтому соседи тоже приносили детские вещи. К сожалению, примерно за 7 недель до срока у Элис внезапно отошли воды, и ее срочно отправили в местный родильный дом. У нее начались затяжные роды, и что еще хуже, у нее сразу же поднялось давление. Находясь на родильном ложе, Элис кричала: «Это происходит снова. Точно так же, как я видела это во сне. Все происходит». Медсестра пыталась успокоить ее, но Элис продолжала задыхаться, ухудшая свое состояние. Вскоре медсестры обнаружили, что у нее начались осложненные роды, и хотя им удалось благополучно вытащить ребенка, они не смогли спасти Элис, у которой через несколько часов после рождения дочери внезапно остановилось сердце. Словами не описать, что почувствовал Ричард, узнав о смерти жены, и пообещал сделать все, чтобы защитить их дочь Сару, как того хотела его жена. Если бы он только знал, что через 8 лет он будет планировать похороны своей любимой дочери. Что же случилось с маленькой девочкой? Продолжайте смотреть, чтобы узнать это. Когда Эмма узнала о смерти дочери, она решила переехать в дом Ричарда, чтобы иметь возможность заботиться о внучке. Сама Эмма была вдовой, и с тех пор, как умер ее муж, она в основном сидела дома. Поэтому переезд в дом Ричарда и забота о внучке скрасят ее скучную жизнь и заставят немного забыть о боли от потери дочери. В детстве Сара была точной копией своей покойной матери. Как и Элис, она любила искусство и цветы. Она часто просила отца купить для нее цветы, а когда ей исполнилось 3 года, вместе с бабушкой она посадила несколько цветов на переднем дворе. Сара была спокойной, покладистой и послушной девочкой,
но однажды она напугала своего отца и бабушку. Обычно семья ужинала около 6 вечера, и, приготовив еду, Эмма шла в комнату Ричарда и Сары, чтобы попросить их прийти в столовую. Но в тот день, когда она пришла в комнату внучки, там было пусто. Ричард и Эмма выбежали из дома и стали искать девочку. Но когда они уже подходили к окраине деревни, то увидели, что навстречу им бежит Сара, которой уже исполнилось 6 лет, и держит в руках полевые цветы. Девочка выглядела такой счастливой и гордой собой и показывала папе и бабушке цветы, которые она нарвала в ближайшем лесу. Ричард и Эмма были рады, что она в безопасности, но хотели, чтобы она больше никогда не ходила туда одна. Но Сара их не послушала. На следующий день она снова отправилась в лес и вернулась со свежими фруктами и цветами. Эмма взяла за правило всегда ходить с ней, и так продолжалось некоторое время. Но когда Саре исполнилось 8 лет, а Эмме 70, у пожилой женщины уже не было сил ходить с ней в лес. Однако всякий раз, когда Сара слишком долго не возвращалась домой, бабушка по-прежнему шла на окраину деревни и звала ее. Как только Сара слышала зов бабушки, она бросала все свои дела и спешила к ней. Так и продолжалось. Но однажды случилось нечто трагическое. В тот день Эмма почувствовала беспокойство, и инстинкты подсказали ей, что что-то не так. И хотя Сары не было всего 15 минут, Эмма помчалась на окраину деревни и стала звать внучку во весь голос. Через несколько минут Сара вышла из леса, но Эмма сразу заметила, что что-то не так. Девочка выглядела такой бледной, и в руках у нее не было цветов. Когда Эмма собиралась спросить, все ли с ней в порядке, Сара схватилась за живот и внезапно упала. Переполненная ужасом, Эмма закричала во весь голос, зовя на помощь. Через несколько минут на помощь пришли жители деревни, и Сару срочно доставили в медицинский центр, где, к сожалению, констатировали смерть. Сару отвезли домой, и ее семья начала готовиться к ее погребению. Ричард, у которого на глазах были только слезы, решил, что перед похоронами он вымоет тело дочери. Когда он мыл ее тело, она выглядела такой спокойной и умиротворенной, что Ричард был вынужден представить себе моменты, предшествовавшие ее смерть. Была ли она напугана? Говорила ли она: «Папа, помоги мне»? Было ли ей больно? Задавался он вопросами. И тут он заметил в уголках ее рта то, что заставило его замереть. Это было похоже на травинку. Дрожащими руками Ричард медленно открыл рот дочери, и то, что он увидел, заставило его закричать. Он увидел смесь трав, завернутую в крошечный кусочек одежды. Никто из присутствующих на похоронах никогда не видел такой одежды. Ричард выбежал из дома и стал расспрашивать всех, не знают ли они, откуда взялась эта одежда. К счастью, кто-то рассказал ему, что в лесу живет народный целитель, которого видели в точно такой же одежде. Ричард поспешил домой к дочери, а жители деревни, которые были не прочь помочь, отправились на поиски традиционного целителя. Оказалось, что этот человек был беглым преступником, который собирал редкие травы и продавал их нелегально. Как оказалось, однажды он увидел Сару, гуляющую по лесу, и тут же придумал коварный план, который должен был принести ему больше денег. Для начала он завоевал доверие девочки, поэтому всякий раз, когда она приходила в лес, он угощал ее свежими фруктами и цветами. И вот в тот день, когда Сара упала в обморок, он дал ей травы, которые отец нашел у нее во рту. От этих трав Сара погрузилась в глубокий сон. Таким образом, целитель мог быстро продать ее в семью, которая не могла родить ребенка, и заработать на этом много денег. Однако Эмма сорвала его планы, когда раньше обычного бросилась в лес и позвала Сару. После тщательной погони полицейские в конце концов нашли целителя и посадили его за решетку. А что же случилось с Сарой? К счастью для девочки, Ричард распознал во рту дочери сонные травы, отнес ее в комнату, накрыл одеялом, и примерно через 8 часов девочка естественным образом проснулась. С того дня
Ричард и Эмма старались никогда не выпускать Сару из вида. Ричард также был рад, что сдержал обещание, данное покойной жене, защищать их дочь. Дорогие зрители, как вы думаете, что чувствовал Ричард, когда узнал о смерти дочери? Расскажите нам об этом в комментариях. А если вам понравилось это видео, то ставьте лайк и подписывайтесь на наш канал. До свидания.